есть. Это так и есть, ты не ошибся. Что, Она говорит, мама, так березюка она говорит, тебя даже, подцала. она меня моложе. Сколько там? Да, ты сейчас грохнешься туда, свалишься, ты, блин. Глухарка, река, глухарка, грязюка по тротуарам, как обычно. Марк. Делать сейчас. Тут все реки глухарки подошли походить с собаками. Грязненько тоже все. Обычно тут шашлычки. Сейчас грязюка. Ну там все равно мангал-то есть. Мангал-то есть. Грязюка. Ойся, нельзя туда. Там мышей ловил. Камыши по берегу обычно. Кого уже видит, а? Кажется, что-то. Да, пойду побегать хоть. Вот мусорка, короче, тут в парке осталось еще с Нового года. Вот петарды, не петарды, тут все такое себе. Всё, провалится. Скворечник. Какие-то мыши пожухли. Беседочки. Пристань. И пристань. Здесь вот проталина сплошная. Ну, хорошо ходить, не грязно, хоть он еще лед не растаял. Что можно идти нормально, так комфортненько. Людей мало достаточно. Когда людей достаточно, он навстречу уже кто идет. Ну так понедельник, и поэтому более-менее ходить можно. Давно мы здесь не ходили. Тоже тут фаер-шоу было. Мишура и все такое. Там город, там Лахтинский разлив. Правильно. Помчал.
Такой тут гребень, типа дамба, наверное, была в свое время. А наводнение было, вот до сюда доходило и нормально. Протока шла. И вот здесь, короче, такой гребень. Переход сделали этой протоки. Как бы вода от водного канала, типа того, получается. Довольно. Довольно поезд поднялся. Ай, простор, да, начался, блин, какой-то тут простор, блин. Плавненько выходим на Лакнинский разлив. Не тяни меня. Мысы, не камысы, блин, интересно. Собаки привык между двух домов ходить, а тут вон, смотри, Гаррет и поохотиться. Рыбаки там сидят вовсю. Камыши, вон там, дома, город. Такая обстановка ледовая. Тут так течения особо нету, поэтому почему бы и нет. Не видно? Не видно. Так, тема Лахтинский разлив. Рыбаки где-то там. Закат собирается быть. Вот лунка. Такие вот тут проруби и лунки. Хорошо, камыш горит, вообще можно разжечь. Костер. Сухой такой, главное, вообще нормальный. Так, подкидывать надо просто и все. Уже полежку можно подкидывать нормально.
О, такое здесь поранился, смотри. Здесь надо включить. Давай, полежи. Полежи ты. О, полежи. Да, коробка вкусная, да? Смотри, как заживляет тут. Патечка. Молодцы, еще. Теперь я лизать не хочу. Остановилась. Камеру заберешь? Все были, конечно, все забудешь на свете. Эксперт такой, зараз не хочется подкидывать постоянно. Ладно, дело к закату. И, короче, на выход по грязючке, по такой вот плюс-минус. Такой пейзаж. Опа, говностайл. Опа, говностайл, говорю. Там вот солнышко это красивое, закатное. Более-менее здесь не растаяло. Надо пройти, пережить этот период, когда все растает и высохнет на просушке. Нормально, вот так, нормально. Заповедная территория. Какая красивая дорога. Вышли в город. Идем дальше. Хаски подкрадывается. Пешеходная дорога, велосипедная дорога. Целая трасса на самокатах. Вот только скинула, Я не хочу. сходить в середине, сфотографироваться. Да? Вот сюда. Все. Сфотографироваться на паспорт. А, сюда? Народ прет с Меркурия.
Здесь проходная дорожка. Пешеходная. Да, строй, смотри, стоит сколько уже, да? Сколько он стоит тоже давно, да? Всегда стоит. Мы в этом году убрали забор. Первый этаж теперь. Там Маламут идет. Надо подальше. Так. Боится, собака мощная. Боится, и собака такая, да? А? Акита? Такая старенькая. Дедушка старенький, видно, спортсмен такой, в шапке Адидас, старый такой. Петушок раньше называлась. Советская такая. Всем Так, иди на эту сторону. трубы. Рядом. Такой, да? Дело на закате, уже так мрачненько. Макаток он немерено. Ходит тоже, идем просто погулять, да? Что такое? Что такое? Здрасте. Давай.
праздничных. Пожарочку. Пылюга стоит конкретная, короче. Вот там вдали видно, как туман, это пыль. Не убрали еще песок весь, который сыпали. В средняя ряка еще долбит слишком. Так, ну а здесь в лесу по ЗСД -1. Из города выехал, -1. Нормально подсушенный асфальт. Горит дом, но что-то по ходу дела неадекват какой-то, сказала дежурка. Слева проходишь нормально. Сообщение на соцдом. На 3 вольта с падением напряжения. Если подгреть, она не засветится. Нет, не засветится. Приехали на поддежурочку. На 1.32. Зелек. Я дежурил в свое время. Что-то не резерва нет у него. Оба хода уехали. 43-я Нашинская, скажем так, на которой тут выходил, как тоже. Что в сестрик, что сюда. В дымку. И их Урал упехал. Ну, вот резерв разобран. Видимо, здесь обычно стоит. Наверное, куда-то на ремонт он уехавший. Конкретно на Фучка. По любасу. Что у нас 12 марта. Принимают у нас караул, лестницу. Какая-то абракадабра. Подмораживает с утра. Шустрая она тоже достаточно. Год в деревне. Месяц за месяцем. Так, что, -2, да, у нас 12.03. Сейчас поеду в баньку. Морозяка, ветер ледяной, конечно, вообще. Ну, зато сухо. И комфортно. В эту субботу, 8 часов утра. Сцены из деревни. Сельского хозяйства Ставропольского края. Так что Брест прекрасно знал Горбачева, и более того, вопрос о его назначении на пост секретаря ЦК он был решен до этой встречи. Тащит технику. Потому что это же не решается на скаку, то есть в один присест. Фу, блин, короче, приехал в районе 10, уже народу до хера набито. Баня уже сырая, блин. Есть. Ветер холодный обдувает, блин.
будет нормально. Шаталась, бля. Телега. Проволока тут отцепилась. О. Фух. Повыше, блин, стало. Воды побольше, что ли. Блин, тает снег и лед. Фух. Аншлаг какой-то, блин. Места практически все заняты, блин. Да, либо сразу после 9, либо, не знаю, другой день. Среда, потом в пятницу еще общий класс будет. Парковка тут вся забита. Поехал там, вот, за домом встал. Трубу чуть не содрал. По ребрику приблизился. Она зацепилась. Пришлось через плакача выйти и повыше типа стало немножко. И отцепилась более-менее. Так, тем самым садик-то уже такой весь построенный, да. Раньше мимо него пешком обычно ходил, а сейчас на машине просто подъехал, встал тут во дворах. Ну, все, он уже такой весь. Можно запускать детей, да, хотя внутренняя, наверное, отделка еще осталась. Что внешне он уже окей. То, что котлован раньше был, помните. Ну, здесь парканулся. Парковка забита конкретно, конечно, была. Торговый центр уже, видимо, заработал, и народу просто битком. Надо реально приходить после 11, если не успел, сразу после 9. Что-то заморозки продолжаются даже днем. Утки баклан сидит на камне один. Ну, уже вот так ходить можно. Фух. Ну, что, вечерело, где-то около 7, в районе 7. Гуляем вдоль речки. Как обычно, здесь 80-25. Баланс steady. Дубака конкретная, короче, вот лед, ветер ледяной. Ути-ути. Замерзший стадиончик. Страшненький лес. Самолет. Обледенелый
Подход к стадиону. Стадион тоже обледенелый. Вечерело. Ой, блядь, что это? Помню, по лужам тут бродил, ходил. Русское поле. Записывал. Лужи особенно бомбовые были. Ну, в футбик можно играть вообще вовсю. Нормально такое покрытие. Можно бегать. Фу. Вечерний Сестрорецк. Тринадцатое марта. Ничего себе. -2, да. 13 марта. Такие дела. В 7 утра едут в пожарочку, как обычно. Так вот во дворах. Асфальт, я думаю, уже просыпали солью. Такого уже не будет. Там чисто грязь. А это тут такие вот дела. Да, вот так вот тем временем булочки расслабили. Весна, ранняя весна. Да не, ничего себе, еще пол-марта и апрель. Может быть, плюс-минус вот такой вот. Плюс-минус вот такой вот, да, и по погоде, и по снегу. Уже вот светло более-менее. Уже чисто по визуально, не то, что у меня камера сейчас. А она у меня, да, бывает, что светлее делает, чтобы вам виднее было. Сейчас уже реально я просветы сам все эти вижу. Вот она еще поярче немного делает. Вот такие вот дела. Так, что у меня? Баланс стейди, все. Точнее, горизонт стейди сейчас я снимаю. До этого баланс стейди у меня долго был. Буду сравнивать. 1080, 25. Так вот видно все. Ну вот так вот тем самым повалило, блин. Хорошо, хоть тут это уже посветлело. Тут сейчас опасная зона будет, блин. Это вот я от Белоострова к Песочке еду. И вот этот виадук бесхозный. Где дорога, мама не горюй. Сейчас как бы не разгонишься, он впереди самосвал. Еле-еле. Ну даже на такой скорости может хорошо прилететь. И дела, большой усатый никогда не попадал. Он лежал и октября. При этом не исключено, что Карни может объявить и о досрочных выборах. Такая
Новая лесная дорожка. Компания SpaceX менее чем за час до старта отменила запуск многоразового космического корабля Crew Dragon. Она же лесная улица. Российский космонавт Кирилл Песков. Как позднее уточнила НАСА, запуск решено отменить из-за неисправности в гидравлической системе опорного рычага ракеты Falcon 9 на стартовой площадке. Экипаж уже покинул корабль, запуск отложен почти на сутки. Автоматически на 10-11 градусов, короче, стрелы так встает сама. Со скрипом иногда. Посмотрим, это нормально, попадание. Нормально. Ну, здрасте, приехал я. Что-то дымит, горит. С Котном, короче, поехали 2 хода. Я тут на лестнице ПХД, короче, 1 буду делать, бля. Вот это приколюха, блядь. Я на лесенке, это резерв. ПХД гаража, короче, бля, выпало у меня, бля, опять вжало делать. Короче, сейчас откачать надо, и пока яму, пока то, пока все, бля, оставили, короче. Бля, я заебался ПХД за вас делать, бля, я его разъебал, бля, ебать. Опять поехали куда-то, бля. Блядь, блядь, я развернула, блядь. Какой-то кипиш опять, бля. Ёшкин кот, блядь, что за не гараж еще муть? Блядь, водитель гараж как походу придется. Куча рукавов, куча дел сегодня. Андрюшка решил не мыть. Опять качать. Туман. Я это у тебя стопор вчера снял, потому что, блядь, она или отвалилась, или куда, короче, вот так скакала, и дверь, блядь, открывалась. Так вот, 14 марта. Снегу нападало, подморозило, вот так вот хорошо. Обледенело. Обледенение прошло нормально. Высокий показатель тепла для 14 марта. -1 у нас 14.03. Днем ожидается майская погода, до плюс 9:30. Все испортит штормовой ветер и резкое похолодание. Уже светло-светло. Сегодня в баньку можно заскочить прямо сейчас пораньше. В полудне мгновенная скорость воздушного потока увеличится до 13-18 метров в секунду. И с 14 часов поменьше может. порывов уже 20 метров в секунду. Сброда всякого будет. Активнее в период с 15 до 18 начинает часов, там, блядь, 21-24 метров в секунду, что переигрывать, комфорта соответствует перекидывать там, блядь, шторму. То есть воздушный поток самый в этот период в будет банном отделении. 35 килограммов на метр площади, и, как правило, это ломает Да уже к 10 она такой не айс становится. задерживает движение пешехода, сносит шаткие конструкции. Сейчас к началу как раз подтянусь, к началу не все подтягиваться успевают. К
к открытию. В Петербурге сегодня облачно временами, снег, минус 1. Колышом, а кто-то спит летом Минус 5 у нас. в чепчике и шерстяных носочках. И тут у каждого Ой, должно минус, быть свое какой 5, одеяло. минус 2 температура. Одно общее, конечно, хорошо. что-то мне там сейчас вот показывает но с точки зрения терморегуляции минус каждый 14 должен метров. давать Какая-то свой херня. да. Ну, то есть призываем, спи один, товарищ. Ну, фактически, если спать, то да. Кстати, Для того, чтобы туда Вот. поставлялся для того, чтобы 9 с небольшим. Парковка еще не забита, хорошо. ничего этого не будет Встать будет. делаться, тогда возникает вопрос. Машин тоже до хера. Каковы будут, как будут решаться вопросы контроля, верификации? Как Кайфуха, в первый замес попал. В первый замес народу прилично, блин, было. Потом рассосались. Банька еще сухая, достаточно не испорченная. Пар хороший, не ядреный. Там бабы купаются, одна точнее. Такой снежочек, минус 2, в общем, самое то. Прикрутили эту. Обледенело что-то она немного. Порвется, сейчас нехер делать. Фу. Кайфушка. Ой, бля. Обновил тут. Окропил. Походу, никто не заныривал еще. Видно по следам. С меня тут только натекло немного. При заходе. Так, идет за мной, короче. Все, любитель поподкидывать. Вон, следы чисто мои. Да, тут кайф типа, бля. Да. Нормально там, да. Кайфова такая. Блин, скользко какая, е-мое, тапки такие скользкие, блин, что же. Чувак тут тоже чуть не навернулся. Парковка еще свободная. Значит, вовремя приехали. Снежок пока. Так, ну что у нас? 15.03. Весна, солнце. 8 утра уже такое солнце, но минус 6. Извините, рановато. Праздник весны праздновать. Ну, так нормально, подсушено, свежо, днем плюс 2. Сейчас пока минус 6. Бежал в студию, потому что я сегодня в Москве. Бежал в студию и слышу, поют птицы. Какая радость, и в городе поют птицы. Вау, солнце вообще просто слепит бомбовое. Стоишь возле леса и наслаждаешься пением. Жестко низкобомбовое солнце. Глазам самое Сегодня доброе. говорим о марте, который наступил. Особенно когда за рулем едешь, и от него никуда не спрятаться. Но это сбоку хорошо. О традициях, которые... Когда спереди, это все душесвет. В марте, да. Вот о чем я говорил. Когда козырек по максимуму опускаешь, и плюс еще от асфальта тебе фонит. И реально прятаться некуда. Надо козырек и снизу, и сверху. И посередине. Вот, все пошло. Солнце, солнечная пора. Типа того. Вот такая вот лесенка тут у нас раскорячилась. Новая, так называемая, геморройная. С подтеками, блин.
Погода, дубак, ветер, блин. Солнце, несмотря на солнце. Лед, снег держится четко. И ветер еще ледяной добавок. Вот 15 марта. Капуст. Нули что означает? 01, 02, 03, 04 по улице Мигранты. Ноль, 01, 02, 03. Что означает нули? Нет, на здании. Достаточно сказать. Всего лишь на все. Нет привязки к дому. Все. Так, что нет в этих справочниках? Какой информации нет по сравнению с прошлым справочником? Обратили внимание? Нет? Это понятно. Так, разобрались еще что? Отлично. Давайте я вам задачку дам. Фамилия здесь не включает с точки зрения использования именно на пожаре. Если вы внимательно смотрели, то ответили, наверное, на этот вопрос. Запитайте мне АПТ в 50 части и подайте 4 ГП 600. Возьмите листочек на ПСЧ и с помощью справочника по ПВ запитайте мне АПТ в 50 части. Вам она приехала, вам надо подать 4 ГП. Какая новая? 50 часть? Четко с 2. 50 новая. 34. Сейчас меня по насосу будут спрашивать. Главный оперативный пусовец. Сегодня на первой, вот на этой малышке.